начало июня, и хотя настоящее тепло в нашей местности еще не пришло, довольно прохладно, однако клубничка активно цветет и уже кое-где начинает завязывать ягодки, поэтому самое время ее полить. И не просто полить, а хорошенько полить, потому что клубника очень любит влагу. И без хорошего полива достаточное количество крупных ягод вряд ли завяжется. Поэтому я поливаю клубнику следующим образом. Делается это очень просто. Все грядки клубники у меня окружены буртиками земляными простейшими. И я просто опускаю шланг, вот как шланг, в грядку клубники. И стараюсь полить грядочку так, чтобы она как бы наполнилась водой. Ну, по мере возможности, конечно. Вот как здесь вот видно. И вот, когда вся грядка хотя бы более или менее вот так вот наполнится водичкой, я тогда полив грядочки прекращаю. Вот такого обильного полива действительно хватает клубники, чтобы уже ягодки начали хорошо завязываться и были крупными. А если ограничиться поверхностным поливом, то есть чуть-чуть сбрызнуть сверху клубники, то это только нанесет кустикам вред. Поскольку корешки начинают концентрироваться в поверхностном слое почвы, и клубника начинает даже выпячиваться из земли, то есть делается как бы кочкой. А вот такие вот обильные поливы, они дают большую пользу. Корни работают на глубину, и клубничка хорошо плодоносит. Вот таким простым способом я поливаю клубники. Вот здесь хорошо видно, что грядочка клубники уже наполнилась. Значит, можно перебрасывать шланг уже на другую грядку. И вот так, не спеша, постепенно я поливаю всю свою клубнику. Надеюсь, клубничке это очень понравится, она будет плодоносить хорошо и порадует вкусными крупными ягодками.